Храп – это проблема, которая не нуждается в пояснении. Если она знакома вам или вашим близким, обязательно попробуйте это средство. Справиться с проблемой помогает обычный сок. Его легко приготовить из свежих овощей и фруктов. Для приготовления одной порции вам понадобится 2 яблока, любые сорта по вкусу, 2 моркови, 1/4 часть лимона, палочка имбиря 2 см. Лимон и имбирь богаты витамином С, который поможет избавиться от излишка мокроты. А яблоки и морковь не только богаты витаминами, но и способствуют спокойному сну. Как же его приготовить, спросите вы? Все очень просто. Бросаем порезанные кусочки овощей и фруктов в блендер и делаем смузи или сок, добавив немного воды. Выпить нужно за 2-3 часа до сна. Такой витаминный коктейль на ночь не только избавит от излишков слизи в носоглотке, вызывающих храп, но и укрепит иммунитет. Но помните, что храп иногда сигнализирует о куда более серьезных проблемах. Если вы замечали, что ночью вам бывает трудно дышать, обратитесь к врачу. А на сегодня все. Воспользуйтесь нашим советом и поделитесь им с друзьями. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Здоровья вам, мира и добра! С вами были Советы Микс.